В качестве основного гидроизоляционного элемента дымохода у нас был выбран Master Flash. Master Flash — это силиконовая проходка. Преимуществами являются те, что она плотно садится на трубу и хорошо ее облегает. То есть вода с меньшей вероятностью протечет через саму трубу на кровлю и по трубе вниз к печи. А с другой стороны, такого формата кровельная проходка, она сделана на алюминиевой основе, за счет чего алюминий хорошо ложится на волнистую кровлю и плотно к ней примыкает. С помощью герметика кровельных саморезов вы закрепляете гидроизоляционный элемент на кровлю, и с точки зрения протечки именно через боковые стыки изоляции и вашего дымохода меньше вероятность того, что кровля протечет.